О, здрасте. Привет. Мы же с вами вы всегда в автомобиле сидите. Вот. Ну не всегда. Вот. Слушайте, давайте проверим информацию, которую сейчас есть. Может, второй ноутбук, телефон под рукой есть. Подождите, или это не вы? У меня точно с вами есть одно видео, даже шортс есть. Вы у нас из Донецка. Только вы уехали куда-то в Мурманск, правильно же? В Мурманск смотрите, как я попадаю четко даже с этими названиями. Вот. Мы же с вами да, говорили: что э, про референдум, про русскоговорящих, про то, что вы второй сорт для Путина. Вот. Я второй сорт для Путина. Ну, Крым защитил сразу, а вас 8 лет туда-сюда тягали, крутили. Вот. Тут российская армия зашла, медали раздали. А тут говорит: да не, пусть шахтеры сами петляют. И вот вы шахтеры сами петляли. И что? И, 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 и все. И вот показатель того. Почему вы сейчас не в Донецке, почему мы в Мурманске? Там же ж так хорошо в Донецке, там же Россия теперь, там свои. У вас же по собой все есть? Еще раз, не понял. Можете посмотреть сейчас, вот так. Что посмотреть? Э -э средняя зарплата в Донецке. Э -э так вы же не в Донецке, вы в Мурманске. Нет, я вам хорошо, хочу попросить. Посмотрите. А вы мне уже все показали. Вы только что все показали. Гугле, это американская, гугле. Это американская продажная фигня, Гугл. Я вот с настоящим Google. русским, я русским общаюсь. Русский своими делами все показал. Если в Донецке так, была Google, хорошая зарплата, Google. ты бы сейчас сидел в Донецке. Ты своим решением Google. выбрал Мурманск. Вот и все. Ай, Зачем мне пере... читать Гугл? Опять палки переводишь, блядь. Oh, ты короче, cool. oh, ты, короче cool. хочешь показать, что бля, даже в ДНР лучше лучше жить, чем при Украине? Так. В украинских зарплат таких нету. Смотри, два шорца с тобой, целых два целых два шорца. Зачем Зайди нет? посмотри, два один шорта. один называется Гиркин, расскажи, вон ты видишь, улыбаешься. Гиркин расскажи называется. Второй называется «За что голосовал?». Я тебя спрашиваю, ты голосовал на референдуме 11 мая? Ты говоришь «Да». Я говорю «За что голосовал?». Ты говоришь «За отделение». Я тебе говорю «А что ж тогда тебя Путин пытался вернуть в Украину с особым статусом, если ты проголосовал за отделение?». да? в Донецкой Республике, в Донецке. Такс. Я ж тебе говорю, если бы так было бы, ты бы жил бы не в Мурманске, а в Донецке, чувачок. У меня, совсем другие запросы. Чувак. А ну тебе, ты. А ну теперь покажи, покажи мне. Я тебе уже все ответил. Донецкую. Ты позорник с трех сторон. Ты голосовал за отделение, сам это. Ты не можешь это показать? Я не вижу зачем. Ты своей жизнью а -а -а -а. доказал. Если в, Донецке, если в Донецке было хорошо, ты бы жил в Донецке, вот и все. Сперва ты, предал свою, э, сперва ты предал свою отчизну. Подлег под. Не стал ей помогать в самый сложный момент. Подлег под Россию оккупанта. На референдуме голосовал за отделение. И когда оно отделилось, ты взял и уехал, чувак. Ты живешь в России. Ты не в Донецке. И то, что ты там гуглишь, это такой позор. Ты даже не понимаешь, как ты себя вообще позоришь. Ты убежал с Донецка, ты не воюешь за Донецк. Чего Гиркин за тебя воевал? Почему россияне за тебя воюют? А война выиграна уже. Донецк обстреливают украинцы, Донецкую область обстреливают украинцы. То есть ты говоришь, что в Донецке хорошая зарплата, но ты уехал в Мурманск и ты говоришь, что у меня запросы. Ты свиной. ...свою землю кинула и поехала за классными запросами. То есть россияне с Мурманска едут на донецкую зарплату, чтобы за тебя воевать, пока ты проголосовал за отделение и свалил в Мурманск, потому что в Мурманске больше зарплата, чем в Донецке. А за свой Донецк не надо воевать, ты же его оторвал от Украины. Ты же, ты же голосовал за отделение. Ты проголосовал за отделение. И это отделение нужно отстаивать, чувачок. За это отделение нужно воевать, но у тебя высокие запросы. Ты хочешь себе машинку получше? И ты бросил свой Донецк и поехал за запросы в Мурманск. Ты тупо мразь, чувак. Ты мразь. Ты мразь, помноженная на мразь, в степени мразь. Ты предал, убежал и сейчас говоришь, что там хорошая зарплата. Ты мразь в степени мразь, помноженная на мразь. Прошу выбачения у монтажере в друзья. От. Досі не зрозумів, наскільки Ютубу подобається чи ні мразь, то воно зане... свариться, то ні, але коли так багато зараз мразь, це треба буде закрити. Монтажори, вибачте, просто хотілося озвучити цій мразі, що вона мразь в степені, мразь помножена на мразь. От і все. Єдь воюй за Донецьк. Ти хотів незалежності. Почому росіяни відстаюють незалежність? ти хотів незалежності. Традиційно наш розговор закінчиться, коли ти животне пішов відправлять нуждені за час діалогу. Ти, смотри, знаєш, як сделай? Покажу тебе сігаретку, друзі, знаєте, що зараз буде? Сігаретка залишається в зубах, оці два пальці прямують вниз, беруть оту і потім знову за сигаретку береться. Оце я хотів тільки що вам показати, але він, бачите, перемкнувся. Втик, втик, проголос. О, здрасте. Вечер добрый. Давно с вами мы не виделись, не общались по-моему, с тобой ни разу не общались. Ну, не, точно общались, точно. Это ну, да с вами видео и шорты есть, вот в чем штука. Вот, поэтому... А, я тебя не помню, возможно... Да, забыл. то ничего, то класс. Вот, то общаюсь про обстрелы, что теперь уже России нечем оправдываться. Теперь вопрос никуда стреляла, а когда стреляла. Неужели нельзя было а, в этот праздник даже, не стрелять? Даже оправдываться я тебе единственное хочу напомнить 2 июня 2014 года с чего это все началось когда административное здание в Луганске самолет Су-25 -Су спикировал и нанес ракетно-пушечный удар я вот с украинцами кстати разговаривал на эту тему они мне Ну мы стреляли не, не по... 15 человек по... мирных жителей женщина с коляской там старики как вы дети, поняли женщины... что это Украина стреляла Я не могу понять а интересное, на э, самолете был тризуб. Тризуб. Этот символ. Да, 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 да. Это И вот пилота, <какой, пилота, какой, какой самолет, подождите. Э, который управлял этим самолетом, ему дали правительственную награду. Я, кстати, с украинцами... Су-25 вы сказали? Кто? Не идиоты, а нормальные украинцы. Вы сказали ну, Су-25? Да, вот мы ударили как бы. Подождите, а у вас, подождите. взорвался. А мы что, ну, получилось... Я да, понял, там, понял. Модель, э, модель, самолет Су-25. Су, су 25 су 25 штурмовик такой, да. самолет есть. Су вы знаете, как он самолет? летает? Вы реально на нем что-то рассмотрели? Можете вы что на приколе или вы шутите? Я нормально. Су 25 я, летит, я и вы и видите? Нахуй, чипошу, чипошу, вы видите на нем три зуб? Ты шо чувак? чувак Только что с супергероем общался. С флэш, как он флэш называется? Очень быстро передвигается. Летит истребитель, летит истребитель, а он на нем три зуб видит. Он летит, идет на пике, стреляет, улетает, и он видит три золотой. золотой. Ну ладно, про золотой, золотой это, я это я добавил. Так, для это красного красота, словца. Для Здравствуй. О. А что вы тогда О. переключились? Когда тогда? Ну вот мы с вами, я же говорю, я полгода назад виделись. виделись и, и на прошлой неделе виделись. Я не переключался. Это рулетка так отрабатывает. Ага. Понял. Зачастую какой-то интересный разговор начинается, и рулетка прерывает. И я уже неоднократно с этим сталкивался. Нет, такое бывало, такое бывает, но на этой неделе вроде пока что не было. Вот, я пока с тобой, что... во всяком случае, не переключался, не имею Окей. такой привычки. Мы общались про первый и второй сорт россиян, русскоговорящих, извиняюсь. Почему Россия не признавала Крым, и вы на... ой, не признавала Донбасс, и вы на этом моменте, я же говорю, у нас что-то перервалось почему-то честно говоря, не помню. Давайте продолжим. Почему Россия не признавала ДНР, ЛНР, так называемый? 8 лет не признавала. Это период с 2014 по 2022 год. Да, это же как раз 8 лет, когда домбили бомбас. А могли заехать российской армии, поставить ну, зря, ПВО? Ер, ты вот это, Дамбили Я и не юрничаю. Это вот такие вот, такое, знаешь, чмыри говорят обычно. Люди. Очень много людей. А ты говоришь, донбили бомбас. Ты юрничаешь, Как последняя часть. Смотри, последнее я чмо или первое мы еще обсудим, это же такое дело. Вот, когда я говорю Дамбили Бомбас, я высмею российскую пропаганду, а не погибших детей и людей. Потому что бомбили, нападали, обстреливали россияне, вот, это факт. А украинцы, скажем так, проводили антитеррористическую операцию. Нанес ракетно-пушечный удар по администрации Луганска. Я ж тебе помо... я ж тебе только что помог. Я же тебе напомнил, о чем говорили, и ты сам сюда залез? Я же над тобой ржал в голос. Ты говоришь, что ты прочитал на Су-25? Это же наш видос по предыдущий. Летит Су-25, и ты на Су-25 видишь трезубец, еще и говоришь золотого цвета. Ты знаешь, с какой сто... с скоростью летает Су-25 вообще? А ты вообще знаешь, что такое самолет? Как ты определил, что это Су-25 для начала? есть немножко вот в этих самолетах чуть-чуть разбираешься. Ну, походу больше, чем у тебя. Су-27, Су-35, Су-57. В чем у них разница? По твоему мнению, это одни и те же самолеты, да? Просто там цифры другие, да? Чего? Су-25. Это штурмовик. Правильно. Как ли, с какой скоростью летает штурмовик? где-то порядка 300 400 километров развивает скорость небольшая максимальная скорость Чего? Такой, там, до 900 до 900 километров что правильно грач правильно грач его ты на 300 ты на 300 или Была. на 900 назвали... километрах Грач. Ты увидел трезуб, когда он 300 км в час летел или когда 900 километров в час. По твоему разумению. Ты брешешь максимально. Этого не было. Это было. Это Ты чешешь просто. Это официально оформлено. Это все доказали. Это вот этот на хвосте трезуб ты увидел. Вот этот на хвосте ты трезуб увидел. Да, был такой случай. Мы же не били по мирным жителям. Смотри. По администрации, где сидели сепары а мирные жители, ну. Подожди, это... я понял. Ты думаешь, что пока я тебе показываю картинку, выйдет просувать эту фигню. Смотри, вот сейчас стоя... от э, статической картинки не так уж и просто разглядеть этот трезуб. Ты разглядел трезуб, когда Су-25 300 километров летел или 900, я ж тебе помог, я ж тебе напомнил, о чем мы говорили. За... Это рулетка, да, переключила. Друзья. Другий раз. Вам не здается, что час снова повильно встал? и ты? Здравствуйте. Привет. Привет. О а чем общаешься? Uh, ну там какие-то новости последние. Война, политика. Я про Все, это же общаюсь. Свежее такое. Так ну, причем тут ж... свежее? Блогер, да, у тебя mm -hmm. ж, наверное, вопросы есть. Блогер Станислав какие? Чумак. Ну, вопрос простой, вот для понимания э, нападения нацистской Германии на Советский Союз в 1941-м осуждаешь или оправдываешь? Конечно, осуждаю. А как, по какому принципу? Что именно преступление? С какого момента, момента можно осуждать нацистскую Германию? Давайте я объясню. Просто я с, с, задавая этот вопрос, я сталкиваюсь с такими ответами: типа: Не, ну концлагерь это уже перебор, а так более-менее. Ну, вот там вот Кого-то где-то, мыло делать с людей это плохо. А вот я говорю: а то, что просто там напали, это плохо или нет? Вот я пытаюсь понять, что для тебя определяющий фактор. На каком месте это стало преступление? Конечно, концлагеря это ужасно. Конечно, расстрелы это ужасно, но с какого момента началось преступление, по-твоему? Ну, сразу с момента нападения. Правильно. Нарушена договоренность между двумя странами. Не нарушен какой-то безусловный закон физики для всех э, императивный. А было договорено, о не нападении. А не нападение, пакт молотова риббентропа как минимум. Был какой да. Согласен. Договорились, напали. Вот, то есть, э, соответственно, Германия нарушила ту. Те вещи, которые я сама заявила, под которыми подписалась. То есть не было такого, что Советский Союз говорит, мы бы хотели бы, чтобы вы жили вот так вот, а вы такие сволочи не живете. Было договоренно. Мы не нападаем, вы не нападаете. Они напали то, что сами обещали не делать. Соответственно, нападение России на Украину. Оправдываете или осуждаете? А, как, а когда мы напали на Украину? Ну, в 2014 году в, в Крыму. А где там бои-то велись? Бои где велись? И какого велись? числа, кстати? Какого числа? Э, ну, например, на медалях за возвращение Крыма стоит дата 18-е. На во, этот, захват парламента Крыма с виде, камер видеонаблюдения 27 февраля, 4 утра, 20 а, минут. Подожди, вот э, захват парламента Крыма, это вот мы напали, да? Вот начало, да? Не, я же говорю, 18-го медали раздаются. Можем начать с 18-го. Ну вы же у нас а взрослые дядька. за что раздавались? Подожди, подожди. Ты же блогер, ты же, наверное, разобрался, за что медали раздавались. И почему там стоит число вот конкретное. Разбирался, нет? Э, ты, а ты, Я-то разбирался, а ты сам разбирался в этом? Ты просто, мне кажется, я слышишь звон, но вот не знаешь, обсудим. где он. Д давай обсудим, почему там стоит такое число. Давай, вот раз ты разбирался, расскажи мне. Давай сперва же разберемся про войну, а потом, потом про медаль, подожди. про число. Нет, подожди, про медаль, вот эту вот тему вы все, особенно вот крутые блогеры, используют, да, что за, как бы, дата стоит раньше, чем началось, да, вот это вот. А почему же она раньше-то стоит? Если так, оно не раньше началось. так оно не раньше началось, так оно не раньше началось, какие-то диверсии и раньше были даже. Вот опять же. Так почему дата такая стоит? Вот почему? Потому что эта дата соответствует действительности, потому что еще и до 18 числа начались разные диверсии со стороны российской армии, которые потом сам признал Путин. А какие? Где? Какие? Где? Вот я ж тебе их и не привожу, потому что валидировать их будет крайне сложно. А прямо выпечатанная на медали дата, это класс. Прямо тайм-код на видеозаписи, это класс. Ты ж взрослый э, дядька, ты ж должен понимать, что современная война начинается информационными диверсиями, экономическими... Ты, ты думаешь, что ты подошла фаланга, привык? фаланга подошла к замку и кричат, выходи, и вышел король, вышли два рыцаря, побились, объявили войну, э, ну, не решил. никому это не выгодно. Ты врешь, реально, ты врешь, реально. Нет, я не вру. Если, если ты реально Есть читал медаль 18. про эти медали, да, если ты читал э, про эти медали, то ты четко должен знать, почему там стоит такая дата, в честь чего эта дата стоит. Смотри, э, а ты чего она стоит. Ты, ли, либо ты врешь, э, потому что это ну, не очень удобная для тебя информация, либо ты врешь, что ты читал. Ну, ты же блогер, ты же подготавливаешься, я думаю, что Смотри, ты подготовился. на знанию, медалях... Ну, произнести ты это не можешь, понимаешь? Потому что давай я произнесу. Есть давай способ. ты произнесешь, я давай, погромче давай. сделаю. Давай. Говори, давай. Не, я ничего произносить не буду. Ну, ты что-то знаешь, сакральное? Ты мне сейчас расскажешь, как Песков, как Песков сказал, что на самом деле, то есть вся фишка, что вы даже, вы когда врете, вы обманываете сами себя. Вы подписали договора содружества и помощи так называемым ДНР и ЛНР, а, а поменя, сами в договоре написали, что договор вступает в силу после обмена ратификационных грамм. Подписали договор 21 февраля, напали на Украину 24 февраля, а обменялись ратификационными 25, -го. так и с этими медалями. Вы на выпускали заранее ну, это, медали, это а потом договор рассказываете, что. Сразу. нет. Ты, ты врешь, ты опять. врешь, Этот ты врешь, ты врешь. Ты врешь. Сразу. А, а давай и почитаем. И грамотами. А, а давай почитаем. Обмениваться не надо было. Ну слушай. Короче, 28 мне пункт 28 пункт читал, нет ты не читал уже, ты, как... ты балабол ты сейчас уже утрешься об, обсуждал... ты сейчас утрешься подожди секундочку да, конечно, я утру. не уходи да, ты конечно, сейчас утрешься вот. ты же ты же подготовлен а я простой да русский. поэтому нет не утверждай то хватит. чего ты не знаешь я утрусь я даже да. не спорю что я утрусь ты же профи а я любитель ч... любитель чего ты балаболить делаешь? ты по моему Только и любители ты профи ты про медали обослаться. Пока что нет. Ты больше э, про Пока медали, что... даже не заикайся, потому что ты. Буду э, заикаться. Пухло. Буду Давай. заикаться. Все. Аж вот и все, друзья. Друзі, для тех, кому будет интересно, договор э, о дружбе, сотрудничестве и взаимной помощи между Российской Федерацией и Донецкой Народной Республикой. Открываем, друзья, статья 28. Так если вы даже ты такую под. Дурнувату. Відкриваєте зразу статтю 28 і читаєте настоящий договор, підлежить ратифікації і вступає в силу в день обмена ратифікаційними грамотами. А потім відкриваєте офіційний сайт як він, МІД МЗС Росії. МІД, на офіційному сайті 25-м числом датується обмін цих. Ратифікаційних грамот. Вони навипускали цих медалей, потім Пісков каже, це ми приурочили к чомусь там. там, Яка, вибачаюсь, друзі, вибачте, раз скажу це в сраку, різниця, що ви там собі приурочили. Факт в тому, що російські військові хазяйнували на території України в тих місцях, де не мали права знаходитись, і 18, го і 19, го і 20, го і 27-го. І чому вони вирішили взяти цю дату? Тобто, ну це просто. Це як сказати ні, Гітлер хотів напасти 22-го і він приурочував. Яка різниця до цього ви це приурочували? Головне, що в цей момент війська були і ви самі це закарбували на своїх медалях. Здравствуйте. Здравствуйте. О чому общаєтесь? Да, Всяка я поговорити. Ви з Росії? Я зовсім обо всі з росіянами о війні. Давайте о війні поговоримо. Давайте. Вы лично осуждаете или, или поддерживаете нападение России на Украину? Знаете, есть такое «не судите, да не судимы будете», ибо каким судом судите, таким суд, судом судимы и будете. Слышали такое? Да, но уголовный кодекс немножко по-другому работает. А вы верующий человек, нет? Я не отрицающий того, чего не могу узнать или проверить как минимум. Ну, вы не ответили на вопрос. Ну, потому что, чтобы поним, ну, наверное, верующие вы имеете в виду отношение к какой-то конкретной религии, или то, что верю, что я... есть высшее, высший разум какой-то, или высшее что-то я... более. Я думаю, что что-то более есть, потому, ну, как минимум, я не могу это отрицать. Относительно, э, вот, например, если мы будем судить по измерениям, что мы живем в четырех измерениях, да, в трех, пространственных и одном временном, то время существует только для нас, то какого-то мыслящего существа в, пятем, в пятом измерении быть не может, потому что в пятом измерении а меня... ты над временем. Вас как зовут? Станислав. Вас как зовут? Станислав. Станислав. Станислав, а вы мне в ухо будете долго вкручивать, нет? Я не знал, что для вас такая информация — это хуйня, извините. Не, ну... А что вы хотите, чтобы я вам вкрутил в ухо? Однозначно Давайте вы сейчас офигенных разумных вещей расскажете. Самый простой вопрос для россиянина, самый базовый. Этимология слова Россия. Смотрите как. А вы хотите, чтобы я по вашему пути пошел, да? Не, я хочу, чтобы вы сказали, как это есть исторически, как это есть фактически для всех. Русь. Что русь? Усрусь. Что русь на? Русь! Ты что, пишешь или что, блядь, Валера надо? Что Русь? Ну, проведите шли мне, между Россией мне, и Русью. Подожди, подожди, стой. Ты мне вопрос задал? Да. Ну, я тебе ответ ответил. Ну, не совсем, он не полный. А ты сейчас начинаешь тупить. Так блядь, что, разжевать и в рот положить надо. Блядь, в рот ложить не надо, а разжевать да будь добр. А что ты тупой? Разжуй мне. Не, я пока что ж не Ра уверен, что ты понимаешь. Разжуй, разжуй. Разжуй, давай. Что тебе, что тебе еще дать? Ну разжуй, давай, руси что, руси. За щеком не надо тебе? Не, не надо. Я ж тебя прямо, ты же уже точно, услышал, ты что... Точно, ты уверен? Ты уверен? Ну, Смотри, первое, я уверен. Б, точно, именно то, что я тебя прошу. Да, этимологию слова «Россия». Что-то куда-то в жопу, в рот показать что-то, ничего не нужно, конкретно, точно, вот только то, что я тебя спросил. Ты услышал? Я тебе то, что ты меня спросил, то я тебе и ответил. Русь. Понял, нет? Нет. Этимология слова Россия. Давай мне. Че ты тупор... Что тебе еще объяснить? Ну объясни, что Русь. Этимология слова Россия. Давай. Но если ты тупой, что на... тебе объяснить? Так ты же одно слово отвечаешь, чувачок. Почему я должен за тебя додумывать? Почему я должен за тебя заполнять пустоту? Возможно, ты действительно такой крутой, и ты кинул Русь, и не хочешь дальше заполнять. А возможно, ты и не знаешь. В любом случае, первое и второе, я не хочу заполнять за тебя пустоту. Завали свою ебану. Ты мне задал вопрос за Россию. Что такое э... этимология слова Россия? Я Эти... тебе сказал, Русь. Что Русь? Русь это другое слово. Русь это другое слово. Одно слово Русь, другое слово Россия, да? Ну, Эти... ты дол... Этимология слова Россия, дай мне, пожалуйста. Откуда блядь, произошло слово Россия? Вот я ж тебя об этом и спрашиваю. Ну ты да? Дол... Я тебе ответил. Русь. Что, Русь, это дру... ты назвал другое слово. Если есть какая-то взаимосвязь, опиши mm. ее, в чем проблема? Ну, no, если ты тупой, ну что тебе объяснить? Ну я же тебе уже со всех сторон объяснил. Что, может быть, я даже понял о чем ты, но почему я должен за тебя это договаривать? Может, ты ж просто не знаешь. Ты можешь долго кому-то объяснить. Ладно, понял, давай попробуем по-другому. Твой вопрос ко мне, давай. Ты дал? Нет. А как? Теперь мой вопрос к ты тебе. Нет. Подожди, нет, нет, не на рыбу. Как ты понял, что ты не дал? Это уже второй вопрос. Мы же по очереди будем. Твой вопрос, мой вопрос. Какого твоего вопроса здесь уже не было? Сколько ты дал, сколько ты дал слов, сколько в твоем ответе было слов? Одно слово «Русь», помнишь? И ты не хотел объяснять. Ты говоришь, ты что, не можешь сам понять? Ты меня спросил, ты дал Оп, я тебе говорю «нет». Одно слово, так как и Русь. Если тебе что-то непонятно, а ты что долб не можешь сам понять и разобраться, когда я тебе сказал нет. Смотри, какие вы смешные. Каждого из вас самого умного, самого накрученного, самого вот этого дерзкого, нарваного так легко растянуть на шпагат. Просто подожди, просто подожди. Понимаешь, что я на таком, ну как бы. Когда играют два профессиональных теннисиста вот на, на, на наивысшем уровне, они, их задача сохранять вся, вся суть психологии, их задача сохранять стабильность, потому что все играют до ошибки противника. Они настолько скилловые игроки. Что они играют до ошибки противника. А ошибется противник тогда, который тренируется по 10 раз в день, только когда, когда просядет его психология. И задача соперника вывести э, на эту эмоцию, э, расшатать его психологию, он ошибится, и ты на его э, ошибке оно как снежный ком, ты его разрываешь. Даже самые хитрые, даже самые умные, такие как ты, чувачочечки, попадаются. Вот ты только что попал. Ты мне не хотел объяснять, почему Русь. Не хотел. И так, и сяк. Так какого черта ты чуть чу, дурноватая, теперь хочешь, чтобы я тебе раскрывал свой вопрос. Зачем? Почему? Ты же мне дал это право, ты мне подарил эту возможность. Ты мне подарил эту возможность дать одно слово «нет» и сказать, что ты... Я не буду говорить, что ты дал. Ты дыбил. Ты дыбил. Ты не тянешь на долба. Ты ды... Смотри, как ты запрыгал, заигрался, как перекачанный мяч под мою команду. А ты думаешь, я слушаю то, что ты говоришь? Право сильного. Право сильного. Да, да. Совет безопасности, в котором один член, это я. С правом вето, с правом громкости, с правом переключить. Захотел, и ты сидишь заткнутым ртом. Смотри, как ты. Ты шо, что, что-то горькое съел? Что ты так, что ты так вот это кривишься, морщишься? Что ты? Раз за три сразу расправился. И вот на этой мысли мы тебя даже заставили улыбнуться. Даже с тебя твою маску уродскую сняли. Просто поигрались как песиком. И ты отсюда вылетаешь, как пробочка. Вот и все.